Всем привет! Вы на канале Parsewool. Сегодня мы вяжем такие милые тапочки-слитки в виде зайчиков. Удобная анатомическая форма, вяжется очень просто. Красивые, милые зайки, которые сейчас очень актуальны. А еще в этом ролике расскажу, как делать любые вязаные носки с нескользящей подошвой. Вязать буду из пряжи Гималая Комбо. На длину стопы до 17 см хватит одного мотка. Здесь на 100 грамм 40 метров. В составе полушерсть. Ниточка теплая, толстая, как раз отлично подойдет для вязаных тапочек-слитков. Здесь производитель рекомендует спицы номер 12, но я буду вязать на спицах номер 10. Такие тапочки-зайчики детям очень нравятся и отлично выручают на дачах или в помещениях с холодными полами. Не забудьте подписаться на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Мы будем вязать на спицах номер 10. У меня вот такие носочно-чулочные спицы от Knit Pro. Ими очень удобно вязать. У спиц тонкий заостренный кончик. Оставляем длинный кончик нити и обычным способом набираем 14 петель. Я вяжу на ребенка 5 лет, 25 размер, длина стопы 17 сантиметров. На больший размер набирайте большее количество петель. В сантиметрах это высота пятки, умноженная на 2. Количество петель должно быть четным. Набрали 14 петель и разворачиваемся. Мы будем вязать поворотными рядами. Первую кромочную снимаем и в каждом ряду все петли будем провязывать лицевыми. Формируем платочную вязку. Все петли провязываем за передние стенки, чтобы они не скрещивались. Довязываем ряд лицевыми петлями. Последняя кромочная, изнаночная. Разворачиваемся. Первую кромочную снимаем. И снова все петли провязываем лицевыми за передние стенки. Всего нам надо провязать 21 ряд лицевыми петлями. Я провязала 21 ряд, у меня вышло около 15 сантиметров. Это длина стопы до мизинчика. Как довязали до мизинца, начинаем убавлять петли для мыска. В 22 ряду кромочную снимаю, провязываю по 2 петли вместе. 2 вместе лицевой, снова 2 вместе лицевой. И так убавляем петли до конца ряда. Кромочная, изнаночная. В следующем ряду все петли провязываем лицевыми без убавок. В следующем ряду у нас снова убавки. Кромочную снимаем, провязываем по 2 вместе лицевой. Здесь у нас всего 3 убавки. И на спицах в конце ряда остается 5 петель с учетом кромочных. Здесь мы нить отрезаем, вставляем в иголку широким ушком и пропускаем через наши петли. Переснимаем петли на иглу, затягиваем. И далее нам надо сшить переднюю часть нашего слитка. Будем сшивать, пропуская нить под кромочными. Под одной кромочной будем иглу вводить, под другой кромочной выводить. Следите за тем, чтобы игла не протыкала кромочную, а подхватывала их. Первый стежок сделали, второй с другой стороны. Протягиваем нить. Снова перемещаемся на другую сторону. Под одну кромочную иглу вводим, под другой выводим. Здесь то же самое. Итак, нам надо сшить весь наш следок, оставив небольшое расстояние для ножки. Вот здесь я оставлю 6 дорожек. Можно повесить маркер, чтобы обозначить ту петлю, до которой нам надо выполнять шов.
Продолжаем сшивать наш следок. Пропуская нить под кромочными. Когда дошли до маркера, убираем его, уводим нить наизнанку, с изнаночной стороны закрепляем и прячем хвостик вот в этот образовавшийся шов. Потом нам надо выполнить шов на пятке. Мы можем сшить его оставшимся от наборного края кончиком нити. Вот такая форма следочка у нас получается. Аккуратный мысок, удобная форма и вот такая пятка. Теперь приступаем к вывязыванию ушек. Набираем 3 петли. Разворачиваемся. Во втором ряду первую кромочную мы снимаем. Далее делаем накид от себя. Провязываем одну лицевую. Накид на себя и кромочная изнаночная. На спицах 5 петель. И нам надо провязать 7 рядов лицевыми. В первом ряду наши накиды провязываем скрещенными лицевыми. Первый накид за переднюю стенку. Далее лицевая, второй накид за заднюю стенку и кромочная изнаночная. Провязали первый ряд. Еще провяжем 6 рядов лицевыми без прибавок. После этого у нас идет ряд с убавками. Кромочную снимаем и нам надо провязать 3 петли вместе лицевой. На одном ушке провязываем 3 петли вместе лицевой с наклоном вправо, кромочная изнаночная. На втором провяжем с наклоном влево. Следующий ряд вяжем по узору. Здесь у нас 1 лицевая и 2 кромочные. И в следующем ряду провязываем 3 петли вместе. Вводим спицу в 3 петли, вытягиваем нить и здесь ее отрезаем. Вот такое ушко у нас выходит. Вот этот кончик нити, который сверху ушка, мы должны увести по кромочным в основание ушка. Вставляем нить в иглу и нить уводим по кромочным в противоположную сторону от кончика наборного ряда ушка. То есть вот с этой стороны по кромочным я буду уводить нить. Два вот этих конца нити нам надо завязать в небольшой узелок, и тогда ушко примет красивую выпуклую форму. Вот так. Аналогично вывязываем второе ушко, но в том ряду, где нам надо провязать 3 петли вместе, мы их провязывали с наклоном вправо, здесь нам надо провязать с наклоном влево. Разворачиваем, провязываем лицевой за задние стенки. Провязали 3 петли вместе с наклоном влево. Далее все то же самое. Два ушка наши готовы. Нам осталось их пришить к нашим следкам. Пришиваем мы вот в этом месте, примерно на половине носочка. Первым стежком я увожу нить наизнанку. Вторым стежком пришиваю ушко немножко сверху, вот в этом месте. Второе ушко тоже пришиваем 2 стежками. И у нас здесь остается еще 2 конца нити, которые нам надо связать между собой и увести концы нити наизнанку. Наши следки готовы. Очень классные, интересные и красивые. Отправляем их на ВТО и потом будем пришивать глазки. У меня вот такие пришивные глазки. Я заказывала на Озоне. Можно найти на любом маркетплейсе. В упаковке здесь у меня 100 штук. Эти пуговички будут и глазками, и носиком. И мы просто намечаем для них место и пришиваем обычной иголкой с ниткой. Пришили глазки, определяем место для носика и его тоже пришиваем.
Такие забавные мордочки нарисовались у наших тапочек. И теперь мы сделаем так, чтобы подошва не скользила. Для этого нам понадобится латексное молочко. Найти его тоже можно на любом маркетплейсе. Мой цвет натуральный. Перед началом работы сболтайте его и попробуйте выдавить несколько капелек на лист бумаги, чтобы понять, какая сила нажатия вам нужна для формирования горошин нужного размера. И мы просто наносим капельки латексного молочка на подошву. Капли можно формировать в любом порядке, любой величины. Можно даже что-то нарисовать на подошве, если она не настолько фактурная. Сейчас цвет молочка белый, но при высыхании он станет таким натуральным бежевым. После того, как нанесли несколько капель, возьмите китайскую палочку и немного расплющьте их, чтобы они не были настолько выпуклыми. Чем более плоскими они будут, тем более удобными они будут для малыша. Здесь наша пряжа толстая, фактурная. Это, конечно, будет не так заметно, как, например, на тонких шерстяных носках. Латексное молочко поможет сделать любые носки или тапочки не скользкими. Отличный помощник в семьях с детьми или с пожилыми людьми. После того, как закончили работу с подошвой, оставляем высыхать по инструкции на 12 часов. Но мне хватило и меньшего времени. Часа через 3 капельки уже застыли. Стал вот такой натуральный цвет. Бутылочки латексного молочка вам хватит очень надолго. Зайки наши готовы. Спасибо вам за внимание. Подписывайтесь на канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео.